Многие считают, что коты, ну то есть Владимир Кот и Алла Кошка, они вот просто настолько крутые, да, что просто жарят на сковородке черную икру, посыпая ее красной. Да, а мы на Новый год, да, так и пишут некоторые. А мы на Новый год что делаем? Картошку запекаем, как в детстве. Кстати, в детстве у нас фольги не было, мы ее так запекали. Ну, да, Но была проблема. Очень часто пропустив, заболтавшись у костра, вытаскивали одни головешки. Причем жадно картошку съедали, даже в виде головешек. Но сейчас мы делаем это с помощью фольги. Осторожно. И не выходя из дома. Для этого есть камин. Дожидаемся, когда угли. Опа. Закрываем? Давай, закрывай. Угу. Ох, красота. Здесь закроем. Жарься, картошка маленькая. Запекайся, большая. Вкусняшка будет. Как получится, обязательно покажем. А внутри картошечки мы кладем какие-нибудь вкусняшки. Какие сейчас Алла положила, я не знаю. Она потом расскажет. Но наверняка это будет что-то интересное. Володь, давай быстрее вытаскивай. Миша, Все у нас сгорело. есть специальные щипцы. Да, вполне возможно, что сгорело. Потому что ты говоришь, пойдем по улице погуляем, воздухом подышим, соседей поздравим. А про картошку-то и забыли. Все может быть, а может и сгореть. Ой, какие щипцы хорошие. А у вас, ребята, есть дома такие щипцы? Специально доставать картошку из камина. На улице уже целый час Нового года. А у нас вкусняшка за вкусняшкой. Алла радует меня салатиками свеженькими. И вспомнить детство мы решили с помощью печеной картошки. А внутри картошки, как вы думаете, что? Какие у вас есть предложения? А я не буду говорить, что у нас внутри картошки, а вы напишите, как вы это делаете. Итак, печеная картошка с начинкой из... Хорошей вам ночи. И 2024 года. Доброе утро, друзья. Доброе утро, новый 2024 год. Не знаю, как у вас, у меня очень грустное утро. И Новый год грустный. Наверное, это нормально. Снегири, синички, как игрушки на елках. Одни игрушки желтенькие, другие красненькие. Какая красота. И тут все смартфоном через окно снимаю. Несмотря на то, что огромная пушистая белка тоже норовит что-нибудь вкусненькое взять, дятел приступил к своему делу. А какое дело у дятла? Стучать своим красивым, большим, толстым клювом и добывать
Хотел сказать планктон. Ну, чего добывать, вот что есть, то и добывать. Всякие личинки. Личинки, да. Раз их нет, мы ему предоставили. Ой, белка вон на... Это картина. Жалко, я не могу показать все одновременно. Но одновременно на нашем клене белка в Мусин домик залезла, прыгает сверху дятел и улетела сойка. Вот сойка улетела, скорее всего, не от дятла. Вот дятел прилетел. Дятел он и не улетал. Ага. Он бегает вокруг. А в Мусин домик забежала белка. Сойка прилетела полакомиться салом, а над ее головой тревожно прыгает дятел и говорит: «Кумушка, дай сальцу». Два ушка торчат, как будто бы зайчик. Белка пришла. Где мои орешки, хозяева? Нашла. Мы 3 орешки для Золушки, то есть для белочки, клали в кормушку. А надо сегодня еще положить. Угу. Смотри, синичка к ней туда прилетает. Моя хвостик как держит. Ой, какая хорошенькая. Лапки такие. Опа, и синичка прилетела, посмотрела. Кормушка была занята. Все проверила. Ну, вот все проверила. Хозяйственная. Хозяйственная девочка. Ой, какая хорошенькая. Ребята, а вы видели дятла так близко? Прям каждое перышко видно. Уделенный взгляд. И красная шапочка на голове. А вокруг бегает белка, ребята. Вот не хватает у меня объектива, чтобы одновременно все показать. Вот поэтому он головой крутит, потому что белка бегает по дереву, ищет что-нибудь вкусненькое. И сойка летает, тревожно крича. Ох, как он шейку вытянул. На белочку смотрит. Кушай, мистер дятел, кушай. Молодец, давай, вот работай. Если будете кормить птичек, будете видеть вот такую красоту каждый день. Муся очень внимательно смотрит за нашим зоопарком. И даже немножко облизывается. К чему бы это? Наверное, хочет их всех поцеловать. А Муся вот так на них смотрит в окошко. Боже мой, что на моей территории творится? Выпустите меня гулять. Нет, Мусь, пока посиди. Они сейчас поедят немножко. Да, во, Мусь. Потом мы тебя выпустим. Ну, какие пузатики. Такие упитанные вы, ребята. Ох, какие упитанные.
Кормушки у нас все полные. Ой, как же они украшают нашу жизнь, да, Вов? Посну. Белочка в снегу ищет семечки, которые упали с кормушки. Смотрите, вот белочка, а вот кормушка, в которой я насыпал семечки, а нерасторопные синички или снегири их роняют вниз. Опа, распугал их всех. Распугал длиннохвостых синичек. Дятел злой прилетел, клювом огромным стучит и, кажется, даже рычит. А вот эти белые синички длиннохвостные, мне так они нравятся. Они такие нежные, такие хорошенькие. Немножко на привидение похоже. Да ладно тебе, на привидение. Да. Нет, они очень хорошенькие. И вот надо же, спугнул их. Не говори, только я хотел их Да, заснять. только их хотели заснять. А их так много опять было. Ну сейчас... А, вон уже летают здесь. Вон. Они наверху вон сидят, Володь. Угу. Смотрят, когда он улетит. Сейчас, значит, прилетят. Опа! И как привидения такие. Белая головка и черные глазки. Улетел снег этот, как его. Дятел улетел, Вов. Угу. Ух, какой этот с голубенькой шапочкой. Какой злой. Разогнал всех. Ой, птичий рай, птичий рай. Вот так можем с тобой целыми часами сидеть, наблюдать и даже на улицу не выходить. Помнишь, я тебе говорил, когда у нас закончится путешествие? Ну, по каким-то причинам. Финансовым, не дай бог, физическим. Будем снимать из окна, делать репортажи. Может, зайчики прибегут, может, лиса придет. Лиса тут тоже у нас ходит недалеко, мы ее видели. Назовем это большой мир из нашего маленького окна. Ой, они вон там вот еще прилетели. Ой, в маленькой кормушке они. Ой, Вов, ты уже лыжи достал? Да, сейчас пойдем на лыжах кататься. Ну, всё. Дорогие друзья, кормите птичек, любите природу. И природа ответит вам взаимностью. И куда идут эти лыжи? Лыжи в лес идут гулять. Ну а вы, друзья, ну что же, быстро лыжи одевать. Пошли. Вышли в поле, нет никого. 1 января, ребят, нормальные люди доедают вчерашнее и допивают позавчерашнее. Мы одни, кажется. Если хочешь быть здоров, в лес иди гуляй. Если настроение плохое, в лес иди гуляй. Золотое правило, ребят.
Природа лечит. Вчера состоялось большое событие. 31 числа открыли, наконец, базу лесную, новую, обновленную. Раньше здесь была такая страшненькая избушка. Потом состоялся пожар, все сгорело. Потом сделали страшную базу из контейнеров металлических. И вот, наконец, сделали новую базу. Хотели ее посмотреть, но, наверное, она 1 числа закрыта. Или пока закрыта, скорее всего. Как нам удастся попасть туда, обязательно покажем. Там и прокат лыж, и, возможно, летом будут велосипеды, и кафе, и небольшой спортивный зал. Ну, в общем, все, что мы хотели. Катайтесь. Где мы идем? Мы когда с Аллой вышли сегодня, решили посоревноваться. Ну, в каком плане? Я говорю, русский народ, он любит, любит раз в год хотя бы выпить. Ну, это нормально, правильно? Соответственно, я сказал, 1 января на лыжне никого не будет. Ну и мы так определились. Я сказал, что мы встретим 50 человек, Алла сказала 100. Через полчаса мы уже встретили человек 200. Кто-то просто гуляет, кто-то с собачкой, кто-то с коляской, кто-то на велосипеде едет. Ну и огромное количество лыжников. Детишки катаются с горок на этих шариках надувных. В общем, не знаю. Мне кажется, это радует. А вас? Алла забрала у меня палки и поехала в 2 раза быстрее. Не знаю, как у нее это получается. Она как индийская богиня шестирукая. Она четырехрукая. Но когда я вижу, как она на кухне, я точно уверен, что она из Индии. Сегодня, кстати, хороший мороз. Утром было градусов 12-14, ну и сейчас не меньше. И, по-моему, сегодня ночью или завтра обещают уже до минус 20. А это уже вполне, так скажем, хорошие сибирские морозы. Дорогие друзья, серьезный вопрос. Через 2 недели у меня день рождения. Ну, об этом все знают, это не секрет. Разговор о другом. Разговор о том, так много мы с Аллой уже повидали, что сейчас в раздумьях. А где же красиво мой день рождения отпраздновать? С Аллой это все просто. Куда ни приедем, везде красота. Да. А у тебя не красота. То круиз, то еще. Не жалуйся. И у меня красиво. Вдруг что подскажете, какую-то идею. Это должно быть первое. Недорого, бюджетно. Второе. Это должна быть красивая картинка.
Ну и третье, исходящее из второго, это должно быть интересно и нашему зрителю, чтобы снять такой фильм, что вах-вах-вах-вах. Как, Ал, думаешь? Да-да. У нас с Аллой сейчас разрабатывается несколько вариантов, но не поверите, до сих пор ни один вариант не решен. Некоторые не верят, но это правда. И день рождения Аллы мы, когда планировали, до последнего не было понятно, куда. Да, чуть ли там 2 дня оставалось. Приняли решение. А мой день рождения, да, 2 недели, и у нас ничего не решено, не определено. Есть желание дома посидеть. Алла говорит, давай дома останемся, отдохнем. Я с ней согласен, в принципе. Но с другой стороны, обидно. День рождения Аллы мы провели супер активно. А мой будем дома сидеть. Ну что ж, если Алла так решила посидеть дома, Я еще не решила. сэкономить Ничего средства, экономить не будем. а их нету. Че экономить, когда их нету? Хотела я тебя отвезти на твою родину. Вторую там, у тебя много родин. Много родин, да. Но билет неподъемный что-то оказался. Ты имеешь в виду Алтай? Да. Да, Горный Алтай. Хотели, да, поехать красоту посмотреть, но туда что-то билеты, как до Рима. Послушай, хотели же с тобой еще на Победе улететь 31 декабря. В одежде Дед Морозовской. Но там тоже такая была акция, но ты говоришь, я не выдержу. Дед Морозом сидеть несколько часов я не выдержу, да. Да нет, вообще все бы выдержали, мы способны на любую дурость. Но У зато нас, было бесплатно. да, ну это еще непонятно. Бесплатно при наличии билет. Ладно, ты уходишь от темы, Ал. Это уже прошло, а день рождения впереди. Итак, дорогие друзья, очень интересно. Надеемся на ваши... Да, нет, не помню, они неправильно поймут. На ваши, да, интересные предложения. Это очень, очень важно. Упала на ровном месте, Вова. Не упала, а грохнулась. Ой, это И это... О, это что это такое? у меня и так Палку из стеклопластика. 3-ю палку в этом году. Ну что ты творишь-то? вообще. Вот он и хваленый стеклопластик. Угу. Сломала. Есть. Силушка есть, ума не надо. Вообще лежишь красиво. Может быть, так фотографию сделаем. Заставку для этого. Нет, ну кто бы меня теперь поднял? Вот это я не знаю. Люди! Вернувшись с морозного леса, где мы на лыжах прошли 10 километров. Кстати, на улице сейчас минус 15. Мы сразу пошли греться в сауну. Ну, сауну вы все знаете прекрасно, поэтому мы решили ее не показывать, а остановимся на праздничном обеде. А я еще картошечку несу. Что у нас на обед? Борщ. Борщ. Мой любимый борщ, как же без него? Борщ. Селедочка, капуста. Селедочка, капуста, сальцо, вода из-под крана. Да, а кто любит капусту, например, слазенькую? Я люблю сладкую, а Вова любит именно с луком. Вот скажите нам. С люком. Поэтому... Значит, с мне луком. с люком. С луком, с Да, луком. мне с люком. Да. О, красота какая, ребята. Какая красота. Дорогие друзья, всем приятного аппетита и хорошего вечера. 1 января – это, конечно же, тяжелый день. Но мы не привыкли отступать. Дорогие друзья, немножко тепла в ваш дом. Можно поставить на большом экране телевизора
или компьютера и чуть-чуть погреться. Самый большой любитель тепла в нашем доме — это, конечно же, наша королевна. Очень часто мы ее зимой обнаруживаем на батарее. Да-да, прямо на батарее лежит, прижавшись животиком, и все 4 лапки свисают по сторонам батареи. И когда мы занавеску так раз, а там Муся, и она так голову приподнимает и говорит: мол, закрой занавеску, не мешай мне тут соединяться с теплом. А ваши кошки любят тепло? Муся, тебе хорошо? Муся. Вот такое плавное движение хвостом обозначает, да, что сам не понимаешь, что ли. Вот и подошел к концу первый день нового 2024 года. Чем мы его отметили? Глинтвейна. Глинтвейном с мороженым. Да. Не ждите праздник, что кто-то вам его устроит. Сделайте его себе сами. А что может быть лучше мороженого? Только глинтвейн, скажет Алла. Да. А я еще добавлю сгущенка. Сгущенка пусть пока подождет. Давайте покажем. Смотрите, какая прелесть. Глинтвейн безалкогольный. Из наших фруктов, Вова. Ой, какие... Ну и специи, естественно. Каких? Хурма это, хурма. Хурма. Ой, такая вообще вкусная. Мороженое. Глинтвейн. Дракончик. И, конечно же, тепло от нашего камина. Хорошего вам вечера, дорогие друзья. Не скучной ночи. Не уходите далеко. И всего вам самого-самого доброго.